Когда прогноз сбывается, сильный ветер, о котором накануне предупреждали синоптики и спасатели, пришел в областной центр. Утром его порывы достигали 15-20 метров в секунду. Ветер сломал шатер возле одного из гипермаркетов. На улице Республики 92 сдул деревянные ограждения на участке будущего зеленого уголка. При этом строители говорят, что стихия не повлияет на рабочий процесс. По прогнозам МЧС, ветер начнет стихать после обеда к вечеру. Направление сменится с западного на северо-запад. Скорость упадет до 10 метров в секунду.